Вопрос. Не проходит кашель после коклюша. Коклюш– это стодневный кашель, да, то есть 3 месяца кашлять можно, допускается. Почему? Потому что поражаются нервные клетки, и для их восстановления нужно время и ресурсы. А базовые ресурсы для восстановления любых клеток– это белок, конечно, из чего строится клетка. Если мы говорим о нервной системе, то это омега-3, не в профилактической дозировке, а в такой хорошей лечебной, то есть 1,5 грамма. И это, конечно, кофакторы, то есть витамины и минералы, без которых ни один процесс, ни одна реакция в организме не пойдет. Для поддержки ЦНС и нейроглей после заболевания в период восстановления подойдут мощные антиоксиданты. Например, можно использовать вот такой комплекс. Астаксантин плюс экстракт голубики, черники или лютеолина плюс полипренолы. Ну вот я могу показать. Например, вот здесь вот астаксантин с экстрактом черники, а вот здесь вот экстракт пихты сибирской, то есть полипренола. Вот такой вот комплекс будет хорошо работать при восстановлении после коклюша. Вместо экстракта черники можно использовать экстракт голубики, либо, как я уже говорила, лютеолин, не путать с лютеином. Это вещество, которое тоже очень помогает клеткам мозга восстанавливаться. Оно содержится больше всего в артишоке, в тимьяне, в мексиканской душице и в шалфее. Вот. Также можно поискать в формате нутрицептика. Ну и общие нутрицептики, которые пригодятся и в период заболеваний, и в период восстановления. Это, конечно, главный из них витамин С. Лучше в липосомальной форме, достаточно большая дозировка, то есть 1, 1,5-2 грамма в день. Это исландский мох, он помогает при кашле хорошо. Это чай тулси, если нет противопоказаний. Ну и, собственно, дыхательная гимнастика, например, побутейка, прогулки, свежий воздух, это, конечно, все благотворно скажется как на течении болезни, так и на скорости восстановления.